Всем привет! Есть такая кровать IKEA, она скрипела. Вот, сейчас не скрипит. Я хотел рассказать о варианте, как ее починить, потому что в нете я не нашел. Вот, соответственно, скрипело типа само основание, ну, уже от возраста. Вот, и проклеил я уплотнителем стыки, получается. То есть разобрал кровать, проклеил уплотнителем стыки. Вот, сейчас она не скрипит. То есть вот, и возможно еще, ну, то есть уплотнитель обычный здесь 1 миллиметр, на Озоне стоит 200 рублей. Еще осталось, ну, возможно, еще понадобится клей столярный. То есть у меня, потому что еще вот эта часть основания верхняя, она отвалилась, я проклеил клеем. Вот, в целом, может быть, кому-нибудь поможет. Вот, так что вот так. То есть вот уплотнитель здесь, уплотнитель там, ну и по остальным краям то же самое. То есть ни люфт, ничего нету. Вот, в целом все.